Привет! Как у тебя дела? У меня есть одна интересная книжечка. Хочу о ней тебе рассказать. Смотри, здесь нет ни одной буквы в этой книжечке, ни одного слова, но у нее каждая страница другого цвета. И эти странички нам говорят о разных историях. И вот первая страничка этой книжечки, она золотая, она желтая. О чем она напоминает? Правда, приятный цвет. О чем она напоминает? О славе, о красоте, о богатстве. Золото– это богатство, оно тоже такого цвета, золотистого. Действительно, эта страничка, она напоминает о приятном. Эта страничка нам напоминает о Боге. Бог, Он создал все вокруг, все, что мы видим. Я думаю, что ты это слышал. Посмотри, у меня здесь цветочек ромашка. Кажется, простой цветочек. Но если мы внимательно посмотрим, какой он красивый, каждый лепесточек имеет свое место, листик. Ни один мастер, ни один художник не может так сделать, нарисовать, как оно, какое это творение Божье чудесное. Эта страничка нам говорит о Боге, о добром. Бог создал и первых людей, Адама и Еву. Им было очень хорошо с Богом. Но Бог им дал закон. Бог им все разрешил. Только сказал им, из одного дерева, которое посреди рая, не кушать плодов. Но Адам и Ева не послушались Бога. И это очень печально. Об этом нам расскажет другая страничка. Это страничка черного цвета. Правда, она такая страшная, она неприятная, если мы смотрим, переходя с этой странички на другую. Нам немножко страшно. И действительно, ребята, грех – это очень страшно. Бог, Он святой. И ничего грешного рядом с Богом не может находиться. И Бог Адама и Еву выгнал из рая, потому что они сделали грех. Так произошел разрыв человека с Богом. Бог разделился с человеком, потому что человек согрешил. Но Бог очень любит людей. Бог очень любит свое творение. И Бог придумал, как спасти свое творение, чтобы они опять были с Богом. Об этом мы узнаем на другой страничке. О чем эта страничка нам напоминает? Она красного цвета. Кровь, правильно, красная кровь, она напоминает нам о крови. Да, это действительно оно связано с кровью. За каждое наказание, которое мы делаем, мы должны понести наказание, правильно? И вот за каждый плохой поступок Бог должен нас наказывать. Мы должны нести наказание. Но Бог очень любит людей. И Он послал Своего Сына Иисуса Христа в мир, чтобы Он показал, как нам жить. Он прожил на земле 33,5 года. Он не сделал ни одного плохого поступка. И потом те люди, которые не поверили Ему, распяли Его на кресте. Он не сопротивлялся. Он понес все добровольно, все насмешки, все поругания, зная, что этим он сделает мостик от человека к Богу, принеся себя в жертву за твой и мой грех. И эта жертва была угодна Богу. Если ты поверишь в Иисуса Христа, то кровь Иисуса Христа, она омоет все твои грехи.
Надо принять, надо поверить, что Иисус Христос есть Сын Божий. И надо признать себя, что ты действительно грешник. И для того, чтобы тебя кровь Иисуса Христа очистила, тебе надо все свои согрешения рассказать перед Богом. И кровь Иисуса Христа, она тебя омоет, очистит от всякого греха. И тогда твое сердечко, твоя жизнь, она станет чистой, как эта следующая страничка. Белая, чистая, приятная. Кровь Иисуса Христа нас очищает от всякого греха. Если ты еще не принял Иисуса Христа, если ты еще не поверил в Иисуса Христа, то поспеши сделать это сегодня. С Иисусом легко идти по жизни. С Ним легко решать все трудности, все проблемы. И правда, приятно такая белая страничка. Хочется все делать хорошо, писать чисто и аккуратно. Так и в нашей жизни, если мы примем Иисуса Христа, мы будем стараться делать только доброе, только хорошее. И в конце мы пойдем к Иисусу, Богу. Об этом нам говорит голубая страничка. Она напоминает нам небо. Если мы будем верить в Иисуса Христа и будем брать пример с Его жизни, будем поступать только хорошо, мы попадем опять к Богу на небо. А там в Библии пишет даже улицы из чистого золота. Там очень все прекрасно. Там все красиво, все чудесно. С Богом очень хорошо. Подумай внимательно. Послушай свое сердечко, о чем оно тебе говорит. И приди к Иисусу. Да благословит тебя Господь.